Валите отсюда, Вы считаете себя человеком, а вы Я говорю, людей сжигали, которые вообще отношения с не имеют. Я толерантный А вы человек? Вот я считаю, что вы не человек. Не плевать. Вы мне кого-то напоминаете. А вы мне тоже кого-то напоминаете. А вы мне напоминаете этого, знаете, в 33-м году, который были, там маршировали. Напоминает. Фашизм не пройдет. Фашизм не пройдет. Не пройдет, а вы пришли. К этому памятнику мы ходим с детьми, с маленькими, которые уже взрослые молодые, и это День Победы, это святой праздник для нашей семьи.

Я себя настроил на то, что если будет провокация, я дам достойный отпор, потому что я пришел почти свои чувства к, э, чувства, к ветеранам, э, дать, отдать благодарность за то, что мы сейчас живем, за победу на фашистской Германии. Это память о ветеранах, о людях, которые дали жизни свои за то, чтобы мы сейчас жили. И их нужно чтить любое время. Это независимо от того, какая политическая ситуация в стране на данный момент. Вечный огонь Это те, кто в штыки Поднимался как один И мы должны помнить и знать Россия это наши братья И стрелять друг в друга мы не имеем права Лучше быть с Россией, чем с европейской Садомией. С днем победы, с великим праздником победу, Спасибо за победу, за победу! O Brasil